каждый умрет, и наш мираж вчерашний, и не отбили ее сапогами. Йо-йо-йо, комбат орёт, разорванный рот у комбата. Во-первых, спонтанный поход на какую-то техно-вечеринку. Во-вторых, то, как выглядит снаружи. Это испанская деревня, и здесь вход в клуб. Нормально вообще? Кто-нибудь видели такие входы в клубы? Иду к стоянке велосипедов, пробовать доехать до дома на велике. Мне кажется, в целом все как бы отлично, да, если ты понимаешь специфику техно и самой музыки, да. Под нее можно в целом двигаться и танцевать. Я просто довольно устала. Безалкогольным пивом на подобных мероприятиях несколько тяжелее, наверное, да. Вот так вот я красиво завуалированно сказала. Вы посмотрите, какие тут классные деревья. Всем привет, друзья! Я ем очень сладкую конфету. Начну с того, что я только вчера, спустя столько времени жизни здесь, узнала, что мой проездной, оказывается, действует на все 6 зон пригородов Барселоны. То есть 6-я зона — это, супер далеко от Барселоны. И я только вчера узнала, вообще случайно. И вот теперь я поставила себе такую цель-задачу ездить по разным таким пригородам Каталонии и Барселоны и узнать, как вообще выглядит жизнь и эти города. Вот. И первый, который я посетила, вот куда сейчас приехала, называется город Сабадель. Он находится во 2-й зоне, это еще не так далеко. А 6-я тогда? Где? Поэтому вот первое, что я замечаю, это я вижу здесь Эль Корт Инглес, который такой торговый центр, он в Барселоне есть. Город должен быть довольно-таки немаленьким, потому что даже есть банк, показатель, да, называющийся Сабадель. Я думаю, это связанные вещи. Я только вышла, пойду смотреть. Как дела? Как дела в Сабаделе? Есть большой парк и очень длинная лавочка. Можно вот спускаться к воде. И лавочка прям под не такой сильный напор, конечно, как хотелось бы, но попытка. Да, улочки здесь гораздо проще. Вот так вот все, конечно, тут изрисовано, выглядит не очень чисто. А это, между прочим, почта. Вот это я пришла на главную площадь, я так понимаю. Как-то тут пустынненько, что ли. Вот это мне еще нравится. Небольшая уютная улица, и она идет вот к этому вот. Да, здесь симпатичнее, чем на главной площади. Все-таки город более пустынный, попроще сильно. Грузинские хачапури. В очередной раз убеждаюсь, что грузинская кухня — это лучшее, что могло случиться. 40 минут ожидания, чтобы попасть в этот супер популярный ресторан «Пан кон томате». Каталонская закуска. Просто намазывают хлеб маслом и натирают томатом, посыпают специями. Паэлья с канефо, с кроликом. Прекрасный конец рабочего дня. Песня на испанском, которую сегодня нашла. И цветочки мои. Я подъезжаю к Си-Джессу. Здесь уже на первой же улице очень уютно. Так повернула, здесь уже другие ленты. Пока Си-Джесс одни плюсики зарабатывает у меня. Не, ну здесь еще одна улица, и тут уже 3-я. Вообще другая атмосферка здесь. Довольно много зданий с голубыми дверьми или окнами, бело-голубой. Немножко Санторини, а вон там что-то очень красивое. А вот и набережная. Самолет, пальмы. Вон там где-то спрятались попугаи и море. Живописно здесь. Вы смотрите, в каком месте находится детская площадка. Кстати, мне очень нравится, как вот тут название улиц кафельными вставками сделано. Очень красиво.
Не знаю, как это сделали, так что все дома выглядят эстетично, но у них это получилось. В общем, очень красиво. Я много раз это повторила, но так оно и есть. Следующий город на очереди — Терраса или Тараса на каталанском. Чем дальше от Барселоны, тем меньше испанского языка и больше исключительно каталанского. На самом деле, еще после Мадейры несколько, можно сказать, отдыхаю от разных съемок и видео, и вот только потихоньку начинаю продолжать что-то снимать. Поняла такую вещь, что даже хорошие эмоции в каком-то большом количестве теряют уже всю свою ценность. Как мы всегда говорим, всегда вопрос в том, сколько. Вопрос всегда в количестве, да. Даже чего-то хорошего много, это уже не очень хорошо. Наслаждаюсь такой своей повседневностью, обыденностью, которая на самом деле очень классная. И об этом мы часто забываем. Ну, мы, я в том числе. Вот, поэтому сейчас потихоньку я начинаю просто ездить в такие простые места, которые вот мне доступны. Просто чтобы понимать, какие вообще есть города, места, где живут люди, вот кроме тех самых избитых туристических мест, куда все и так хотят попасть. Да, вот кто знает, что есть город Терраса, где я сейчас нахожусь. Какие-то места попроще, да, менее грандиозные, чтобы пытаться изучать, исследовать и находить что-то интересное в таких местах. Как будто складчатая, помятая стена. По пути, там вообще медведь. Тоже просто дерево выглядывает сверху. Как оно необычно растет, и это уже меняет вид. Детали, в них суть. Мне так нравится помещение некоторых аптек. Смотрите, как кинематографично это выглядит. И само здание такое высокое и узкое. Вот я буквально только сейчас узнала, что вот это цветут миндальные деревья. Век живи, век учись. А еще из развлечений походить по крепостной стене. Круто, что по ней вообще можно ходить. Я вышла из прохода. Вид какой. Очень в тему к сериалу, который я сейчас смотрю. А сейчас я смотрю «Игру престолов», и очень актуально. Друзья, я сначала вышла, думала, обычный город такой. На здание смотрела, а вот сюда мы пришли, чем больше мы тут идем по этой стене, тем больше я в каком-то невероятном восторге, потому что вот настолько интересно, что было ходить по бывшим крепости стенам и вот таким местам. Мне еще не приходилось. Чувствую себя все более средневеково, чем ближе я подхожу. Реальный замок. Огромный. Друзья, я, кажется, поняла, о чем речь. И там так много людей стоит не просто так. Это то самое место из сериала. Вот эта лестница, это то самое место. Ну, просто, да, это вот. Вот тут все это проходило. Как же вовремя я смотрю сейчас. Так, представим, что вот я иду, да, я спускаюсь, и там, короче, рыцари, да. Вот оттуда кто-то забегает. Вообще. Нет, поближе. Дверь слишком близко. Что это такое? Здесь все стало понятно. Это улица Мух. Очевидно. Один главный основной повод, почему прикольно жить в Жироне. Я уверена, здесь просто куча сцен из разных фильмов можно было снять или снято на этих лестницах. Что еще мне нравится? Вот тут на стенах такие интересные
статуи, вырезки, формочки. Много каких-то необычных ручек. Я не знаю что, но я вижу в этом летающую таксу. А еще среди этих вот таких средневековых улочек много кофеен, таких спешлти кофе. Прям хорошо. А как бы вы обустроили свой балкон? Раз, дом, стиль. 2, 3. Что это за балкон? Как они резко меняются, переходики. Такой испанский Амстердам. Вердикт, друзья. В Жироне очень классно. Очень атмосферно и очень не похоже на какие-то другие места. Вот себя покажу. Я даже призадумалась, может жить в Жироне? Конечно, я люблю так думать часто, но посмотрим.